Կուզունամ զոկունդատա գուրգոնը դալբորակ կոմիտետը բակուսրացակ զոկունը պրոյեկտը խոստր ցանց պարլամենտի պրեզիդիումը։ Գորիֆը զոգն բիսը պրեզիդիումը ռոխոստավցը պորֆորս կացետացատա դստրոյսմը։ Սաֆադլ ունով ֆամա արևնոլը նողումը պարլամենտը սարդոր մարգի տոլան բոխատը դիակոլիգաթը։ Իուս ձամայ ալավնա մասարկուլա երուխսնում սորն սարմոգուն խաստուն օպերացիի բոբն մավագնին бесток парастоты аланан. Все мы знаем, что очень много наших соотечественников принимают участие в специальной военной операции. С какой отвагой и мужеством они отстаивают мир и будущее для наших детей. К сожалению, не обходится без потерь. Будут проходить похороны бойца нашего соотечественника Парастаева Алана. Поэтому прошу почтить память. Спасибо. Подсохадунын бестогун служба фадлзокуны проект дуамин дуэнертекагамоза республика хуссар истуны социалу функуды хаскундерцет, ама туризм фадл зокуны проектта лаведесты президиумы буны фатке. Парламентуны взашсеты фастиваган хусторма хастерцет вараси федерацима хуссар ирестуны хсан парламентун комиссы нокскунтар. Валдарбаны сангунд фарсета юмьогай расту президиум раздинат, ама хастерцедесты сессии буны фаткма. Parlamenti Serdar Margita Alanı Kuxtarıvəqatay atsıquri vaqdarsıd parlamenti sesi radun rabat. Bonsankanın qavuyma sesi küstü xayad istuy fraksi ivgun diristuni deputatda. Vazartırılavın kanam nuksıv zars parlamenti küstü nırma xayad kayisins fitsaxat. Axusak parlamentun ivzarsıdı festivcetime anarazuvavın. Sesi raydiyanı ivgun diristuni Serdar parlamentari tiraz ranı xasıbanı sangut avzarsıdı fadl rastinat agurinsın anabendurar xayt kayu. Umagaska andığdı tagun politikunu avaray xatsak tarazgaya nayim yok قدو میده کاغون کست ما عرف نالن سخته. پارچه‌ای بودی رست. یا رستاجه. منم ویلوردا کردسترلاد بذاشتی من روزم نودیس. و ما رزولتات دیدم. کاش رزولتات داد. سیک سال برات بود. تا اون من آبون در نو فاکتیچسکی. اما ویما مخ با نپارچه استای رشیال فسته. آشودستم سودما نه. Gehette nehéz vodattam, mert nem hoztam, resinodott már. Felejtődöm, umegeszke, szuttam, tundar. Nezainteresowany, bo książkotto, gdy się moszkotto, rozoro, widechena. Wahadagaj, zumut cig, jarastadże, решение господин Моткутта. Дуади хоисте. Щоб порайже скалас культури, удицен сахивненета, и наданто сахивнене. Маудаттын мохабун кужеват куле суд макул одаттон, ма давдош форсата, суд тун дар народ зарсто, на дар особивненета чи заулат курто, удуне бо форсто, шейна шамасорос лёфтама, офта иулдар на исках оберта, шамач офта, что просто формально суд решение принимает кена. Потому что бодаттом и вообще иск, каша исками так. Удастна вопрос на юндар стене шолдар хатроифтуй, рожбестуй, фифасти артадихми коттом. Ма ушер тадихай, что искай, два искам уже решение. Ростом и тон, что дженис на процессе оштака. Мандара обуния решение фактически зона мидхайма. Вахадagi обуния зона. Магеске, я растаджа, он седьмой созыв Дум там это президент Шама судят представление за развитие парламента. Масабит когда куда юзма шостерная феста развестаться. Фала обунто что проблема визит тундар нингора витахайма. Вахадagi зунд, мали может нагди букта, джизом нагди букта. Фала джисо хами, кашета седьмой созыв дар костой. اما udune zone чашохто кашерон депутат судята са законно уже фидоркан за 2023 год февраль наверное мазви ул мой
զույունոմոյդը սպեցիալ մոշոկոտտեք, շանչովտը, շամա իմեննա պրեզիդենտ այդերմա, պորլոմենտ այդեր սուդոզով իսի։ Սխինվոլը, սխինվոլսկի ռովնը, Edinос, roisto около 64% голосов. Mai nerad tosh darit terroristui, kam darit rombătui действующий Udunil da rombătui nu pasporta datke ema административные ресурсы. Жажда каве участвовал кой-то нокхан, биг вообще дисел. 733 бюллетеней, что фехалис. Мабундар, мофта. Прокуратура там разбирается, и сейчас разберется канави баракна. Ленингорский район вообще непонятно место. Вибуртаже состоялись или не состоялись, это хема. Сплошной список тесты, сейчас они могут сказать, что ты зунге. Ну, закон магазин тут ком офта адам не сказать, что ты. Меня надо бомбожить, сейчас они могут сказать, что ты. ما четко هستست هم من یه رستج سود در پاستان های کوی کنم بایدانش سخیمان بار بستو цик каширонет даже то марта Асланович амикс на подеканесим шефорсто это даже в том что выбор тага анима мой что не могут не состояться в танади здесь это находит даже что фаласу цик они Растак журналист манерится нас принимают канамат выбор-то Фихалжисты, мамохта, он меня депутат, вот видим же, что мы уже схему-то принимают, канал мухаммад чисто тима. Мы обуны нам шухзан, радет дадима, шухзан нарушение тима, обуны бун, выбор тоже есть. Шолдаруку гумидак, выборы не состоялись, отцик посчитал их действительно. مثلا سود مختار ویکوی کنم مختار رشین آده خشم در نیشه خشم نیکی نخمنه جورا رشین آده فدر ما ایو سود خویه اینترس در قوم آشتوش در رشین دروفزور و در کدام روشن کرد Ացեֆարստալվար սացայդաղ դիսկուսիթա դեպուտատուն կորպուս վանկտա սակալի գերան խասմաբայխուսեն ֆաստաֆանիսան կուտույսակոդետա Պարլամենտուն կոմիտետը սարդար թաբութը Ռոբերտ ակցին սվերտովավակ զակատ տարխայդեմը ախաս կանենեն վազադլ զակա վզարսետը սիստեմը ֆորսետանի վզարիտ զակատը նխմավարտ пункта куна оитует. Действительно, у нас есть огромное количество проблем, о которых, наверное, надо говорить. Мы все уважаем мнение каждого, в частности, выступал Александр Цесарович, что еще живет. Понимаем, что есть проблемы, но проблемы надо решать, о них надо говорить, я так считаю. И расставлять надо все-таки приоритеты, понимать. Мы, когда устанавливаем правила, то эти правила должны исполнять. В частности, можно затронуть, допустим, в коридоре мы обсуждали это с Зитой Григорьевной, что проблемы у нас возникают во многих сферах наших законодательных актов. В частности, начиная даже с Конституции, много у нас есть пунктов, которые у нас не исполняются. Получается, мы создаем сами же условия, которые устанавливаем, когда устанавливаем законы и потом их не исполняем. Неисполнение закона – это, можно сказать, это нарушение, и не исполняешь и не соблюдаешь закон. Можно перечислять, какие нормы у нас не работают. Государство должно быть заинтересовано, чтобы в первую очередь, начиная с Конституции, с конституционных законов, чтобы мы их приводили в соответствующий порядок. Есть проблемы в избирательном законодательстве. Да, как вот заметил Александр Цесарович, есть проблемы, да. Но если их не решать, если не выходить, об этом не говорить, то, естественно, мы их никогда не будем в норму приводить. Поэтому, мне кажется, это не решение, когда не выходишь на работу и как-то пытаешься протестовать в такой форме, это тоже не совсем решает вопрос. Все-таки надо выходить и заниматься, говорить об этом, создавать комиссии и вести работу в этом направлении. Накосты сайрок бендуру невзаржа те اوانك مفاتسودن کنن ام قد ام آرخایدت تستون که کست فستیوک اما نکن کم مخصو خید سادیم ایوم آتصف دزدخانه آرخاین وانستان کوته اخیرگه парламент سردار مرغیت آلان. Согласен, есть серьезные пробелы в законодательстве, безусловно. То, что вы озвучили,
В основном над всем этим нам предстоит работать в рамках наших полномочий как депутатов 8-го созыва. Вы правильно также отметили, что невыход на работу или внесение какого-то раздора в работу парламента тоже нам не сулит ничего хорошего. Поэтому с первого же дня нашей работы мы все вместе призываем всех участвовать, принять участие в работе, работать на благо республики и ее жителей. Не надо делить избирателей на своих и на чужих. Избиратели у нас одни. Голосовали они за нас, не голосовали они за нас, это жители нашей республики. И еще раз повторюсь, ни у одного из нас, начну с себя, нету права терять хотя бы день или там час на то, чтобы свои личные отношения и амбиции ставить выше общегосударственных и общенациональных интересов. Добавлю опять же к этому, что все мы являемся свидетелями того, какие процессы проходят вокруг нас, в целом в мире. То, что проходит специальная военная операция, то, что наши южные соседи, опять же, не оставляют там своих мечтаний о каком-то гипотетически будущем, в том виде, что мы будем когда-то с ними в одном государстве. Для нас это, конечно, неприемлемо, этого не будет никогда. Но я говорю к чему. Нам нужно, засучив рукава, взять и работать, отбросить все личное, те обиды, которые были, и приступить просто к работе. Коллеги из фракции «Единая Осетия» сегодня вышли, принимают участие в работе парламента. Я вас также призываю к тому, чтобы работа, которая нам предстоит, она шла в конструктивном русле. Безусловно, есть и будут вопросы, которые будут вызывать дискуссии, может быть, споры, но каждый из нас должен понимать, что конечным результатом этих дискуссий и споров должно быть решение, которое пойдет на благо нашего народа и республики. Еще раз подчеркну, я вижу работу 8-го созыва нашего парламента в плотном сотрудничестве и взаимодействии между каждым из нас, а также в плотном сотрудничестве и взаимодействии с исполнительной властью, потому что вопросы у нас общие, на повестке стоят общие вопросы, которые нам необходимо решать. Ցոլդարմայ իուգունդ իրստուն զակունդատա գուրգանը կոստխայոտ կայնայիստա Ումանիա ոխուսագմա բոյխուսինը ֆադլ սակուդետաբան սանկուտի պարլամենտի սարտորը խադիվ ջետադար Սայումյոկ պոզիցի քստը պրոցես անա արուրում գեա պարլամենտ աղոստը կուլդուարտես կոտ սոկանն բծակ ֆորստետա Действительно, мы затронули, насколько огромное поле работы для депутатов сегодня. То, что действительно за долгие годы не делалось, необходимо исправлять. Ведь там были определенные причины, и субъективные, и объективные. Сегодня задача наша – это действительно привести действующее законодательство в соответствии с Конституцией. И поэтому я рада, что сегодня наши коллеги с Единой Осетии все-таки услышали нас. Мы говорили о том, что вы представители народа и должны исполнять свои обязанности в стенах парламента. Ваша главная функция – это работа над законами. То, что касается судебных разбирательств, это можно было делать параллельно, конечно. Спасибо за то, что пришли, за то, что приступаете к работе. Мне бы хотелось единственно сказать, что каждый из вас нацелен был прежде всего на работу. Не на раздор в нашем парламенте, а на работу. Я хочу видеть реальные шаги от каждого депутата, любой фракции. Еще раз говорю, мы не делим. Потому что когда нам граждане приходят с какими-то просьбами, мы не делим, что вы голосовали за того или за того. Это наши граждане. Поэтому хочу, чтобы вы объективно подошли к своей работе и начали исполнять свои функции. Конституционная комиссия будет работать именно над теми поправками, которые необходимо вносить в Конституцию, в частности, менять конституционное законодательство. Это все наша работа, мы не можем сваливать ее на кого-то, правильно? Поэтому давайте представляйте инициативы по рассмотрению тех норм, которые вы считаете, что они противоречат, не работают, либо приводят к коллизии, двойному чтению. Все это в наших руках, дорогие коллеги. Спасибо огромное. Я считаю, что мы сможем показать уровень работы, нацелен именно на то, чтобы на благо Родине, но не на раздор.
Давайте придем к тому, что у нас будет единый подход, единое понимание того, что будущее наше, оно в наших руках. И ввиду того, что действительно очень тяжелая обстановка вокруг, мы не имеем права сегодня здесь личные интересы ставить выше государственных. Nachuštěkám keresni jeden chyšel, už rozmechyšel, če mají vstupu do ponímání, smutného. Vyrozme sazíme, že jste zeštěte. To, že samé cít ponímat to, protože s těmi hodnoty vidíme, vidíte. Znači, už rastete to, ne portuje rošte, jako fazendis, je to fazendis loh portuje, lordi portuje. Je to, že zrochotem nechše zade. Znači, ako je bonmote, koji roste, kada zdar vochotem, pokloni, je zdar ne vochotem, na pošetem. Na to, že samo je to, pozmušo se kupno lordi portuje. Necheste ste mjete, ne poveste chizema, je šame vechišen zúvat, kada dis. Na tot moment, prezidenti dime, že to máme žurovte. Pokud se mozdom, že problémo ne ošepot to videk. Kad to mene funde rohize, to mu rohize mám da se dotknem, za moh mene chvilodih mjesta. To je eterje, ne hosli softe. Irin ošteke kereži közülön csinkenem, je dofte szorosztúj, irin ofte szorosztúj, abi dorte sárgyíme sárgyíszúme, i vodi módát ez legyi szóra vojdan de műzdigule fesztelen csegen, hát önnek is obszözervisz, meg fesztelen. Hurz, mert lehet nikus biztos hoverte, alhot rézséken, de nem úgy forsztotál. Mert nekünk gyűröm ofta semmely, győ az sem problémot, mert forsztotál módon. Úgy helyben robić nuzorović zato ne, elorkesni me, ne helej, ne tu helej, bodako, mene rohozta su tašere mobile, uđenišević, mene boda, forstota ise, ce ime skućokenem, me rozčineu, isrostkenem, me semmej, ne zoketede, že dvojki tolka volni, mogo, me duerde, mu farsa, bive, ofta farsa, cikli kuše, da se šosejde, ostajste, nek šosejste, tu će ne bodeken, šupar deset. Me, kudu ofta, kudevne, bodnične, zokune festis. Farsin će ihuzu. Falastin bodem boyunca da vojskaleston kenem. Prostom otadom noktakat zogune festis çutko. Vad mor kalasche mekana. Zeni boren kan nasz gehat ustrituna, vad inosh tekele, bo 3-4 skalasken za us ili so. Međe sajezeriz da so, znači so. Men voj ofta. Me utkhayman astam parlamentary utkhayman. Erboda. Meshama inah potosti možno što je teri ofta bod botuj. Minder ofta bod moja. Шаме чутко, она зогуна фестисме хестками, чи не хесткам зогуна, мен то испо продро, джисме, юндер, вообще томе ответственността со зогуна розме. Дре мохта ривля розестен, зогун коме хестшево, олкеви идер. Дерген чинде, и може таке то кujura мене судjata do šenece sverto, мене шаме дерсат на гонтулкенде, то есть хестам геске. On kunde dojko to offensiv slash dojko, to stiče kejmen der ne hošle. Moh ne rohos nas, mas as moh varik utfende dis. Ofte, keve fende du studio te kutot keve ne fende to, ne bohto. Men as tam idim as tam rohos nas šere mu bier boda. Či der je rosne šer, der rosne der boda, mas ik musku čukene. Kemen ber me dohte ros studio, kemen i ber mu. Ne musku čukene. Šer mu bier. Moh der ster raster zokulukest. David nostigud der kadrshidi moh fastama mokasama. Moh rozmekesem. David nostigud der radrshidi, ale jochem orjotoznedi. Zakon čutko i fest kud nemoj gestovi. Dvojakie na bonomojčene. To je zakon ofta na žure, meni ofta dergeneni, mofta dergeneni. Zakon žure juhozud nemoj. Ma ofta nemoj drshidi, ma mohta rul kostlutom sudme. Men onderstem, ma ju ma bokuščestem. Me fengestem, rešeni der, me fengestem, što zakon i čutko fest kud nemoj geui. Получается так, что мы 5 месяцев работали и работаем, и продолжаем, и будем работать. И сегодня, как я понимаю, новость номер 1 в Южной Осетии, это то, что вот Единая Осетия пришла наконец-таки в парламент, в нелегитимный парламент, как вы это говорили, я это еще раз подчеркну. И я вас хочу с этим поздравить. Добро пожаловать в парламент 8-го созыва. Это первое. Второе. По поводу несправедливости решения принятия ЦИК. Я вам напомню, справедливость, она одна, и закон он один. И председателя ЦИКа назначали и утверждали вы, члены партии Единая Осетия. Это 2. Теперь я выступлю в защиту судей, хотя я не являюсь судьей, но так как работаю в Юго-Осетинском государственном университете, все судьи знаю в лицо и лично. А этих судей кто утверждал? Коммунистическая партия? Или будет другая партия? Этих судей утверждали тоже вы. По поводу подсчета.
Да, хорошо сейчас говорить. Ой, я ростная, уверенность, ростка. Сейчас жрут. Вот простой демок Шахомезова, который приходил на участок и голосовал за меня, за него, за другого. Извини, ты неправильно голосовал, и твой голос сейчас не учитывается. Значит, так идет. 10 лет, находясь у власти, было все хорошо, и все было несправедливо. А сейчас давайте сделаем справедливо. Шиджараху. Очень интересный подход. И я очень внимательно смотрю и слежу за интернет-ресурсами, вашими в том числе. Замечательные эпизоды, подготовленные. Но я вам предлагаю самим подумать и сделать вывод. Да, у каждой политической партии одна единственная цель – это прийти к власти. У коммунистической партии тоже такая же цель. Вы были у власти сколько лет? Я могу вам напомнить. И какие вы принимали решения, тоже могу напомнить. В 22 году участие кандидатов в президенты, здесь тоже есть некоторые. И как вы их допустили, а кого вы не допустили. Правильно? То есть тогда тоже было справедливо, по вашему мнению. Я могу напомнить и другие справедливые решения ваши. Поэтому, когда мы говорим, давайте вот сейчас будет справедливо, завтра будет несправедливо, я предлагаю, давайте сделаем так. Закон, он един для всех. И справедливость едина для меня, как депутата, хотя я не был депутатом еще 5 лет назад, но мог быть им. Ну я не стал. Тогда тоже вы неправильно считали. И сейчас заявляю в интернете, что мы там правильно считали, не считали. Мы вам натянули, другим не натянули. Кто-то прошел, кто-то не прошел. Мне кажется, это несерьезный и несправедливый подход. Сейчас нас смотрят простые, обычные граждане, которые не являются депутатами. А мы, люди законотворчества, и должны сами личным примером показывать, что вот так закон и регламент говорит о том, что нужно действовать именно таким образом. Moch fetjorbunerna nakotemena podkupudis ofta junior gaisha mechoyo droisan koste na olkanander wo bor shemay forstotul odam forstotul juro natsas kotjokana biu ودا ديبوتاتون كوربوس نر أخست برسة أرفنالتا يكوستما. سيسي بون فت كلاك فت ساكفارس بات ساخادونن بستاگون سلوجبه فت زاگون پرویکت ما یونزینت تبا خستن. قوستارد مسارا خاستا پارلمنت سردار فت ساخادیوک پروفیلون کامیتیت سردار بيسات زيدا. На чем хочу сакцентировать внимание. Мы прекрасно понимаем, что государственная гражданская служба прежде всего регулирует вопросы, связанные с прохождением гражданской службы. Она дает возможность определить статус государственных служащих, регулирует вопросы и уровень реализации деятельности органов государственной власти, в том числе и должностных лиц. Сегодняшний законопроект, он прежде всего направлен на упорядочивание этих норм в соответствующем законе, потому что есть некоторые пробелы, есть некоторые, как говорится, коллизии, которые надо исправлять. В частности, акцент ставится на 7 статье соответствующего закона в области установления ограничений на деление штатной единицы на 2-3 части государственной гражданской службы. И это верно. Не может штат государственной гражданской службы делиться на несколько частей. Все верно, все правильно сформулировано, представлено. Я считаю, что мы должны одобрить эту поправку. Она необходима для того, чтобы в дальнейшем не было злоупотребления. Дальше проектом предусматривается дополнение к 10 статье, они касаются определения присвоения классных чинов юстиции и дипломатических рангов. Это тоже правильно, потому что другими соответствующими законами эта область регулируется, и необходимо это внести в соответствующий закон о государственной гражданской службе. Также в соответствии с этим законом дается возможность руководителям организации, где есть специфические направления и нехватка специалистов, проводить конкурс при наличии одного человека. У нас есть такие области, такая проблема у нас есть, и зачастую конкурс из-за этого не проводился. Сегодня мы даем такую возможность, это сельскохозяйственное направление и другие направления, где у нас дефицит специалистов, даем возможность руководителю объявить конкурс, принять заявку одного человека и провести такой конкурс. Это вспомогательное решение для руководителей организаций, которым требуются люди на занимаемые должности.
Ну что хочу сказать, данная норма также дает конкретизацию тех норм, которые не были договорены соответствующим законом. Это государственные гражданские служащие могут заниматься иной оплачиваемой деятельностью, кроме как на государственных должностях нельзя совмещать только научной, творческой и преподавательской. В законе определяется, что дается возможность свободной от работы время, конечно, по согласованию с руководителем организации работать по совместительству в этих направлениях. Также новшество, которое дает возможность заключения индивидуальных контрактов с лицами, которые в течение рабочего дня вынуждены будут идти на другую работу час-полтора часа, отрабатывать этот час или полтора на соответствующей службе. Все правильно, потому что государственная гражданская служба является основным местом работы, остальные работы, то есть остальная работа не должна мешать основному месту работы. Поэтому есть требования, что будет соблюдаться и контролироваться соответствующим министерством, в данном случае Министерство труда и социальной защиты. Я считаю, что данный законопроект надо одобрить, он даст возможность более тщательно проводить работу, контролировать, реагировать на те нарушения, которые есть в различных областях органов государственной власти. Դուամին դուներտը կգամոզան սոցիալու ֆոնդ կուդը խասկունդրցը դույ ֆադլ զակոնը պրոյեկտրացը բյուջետ մֆիտուն ֆադլ կոմիտետը բոքս Ռայստո պրեզիդիում ռազդինատ նրվարախայ խաստրցը парламентари таху старт мадар. На рассмотрение сессии выносится проект закона об исполнении бюджета Социального фонда Республики Южная Осетия за 2023 год. Согласно действующего законодательства, отчет об исполнении бюджета соцфонда необходимо принять в форме закона, ввиду чего мы должны сегодня его рассмотреть и принять. Данный законопроект поступил с правительства. Официальным представителем правительства при рассмотрении данного вопроса был назначен Гаглоев Олег Феликсович, он сегодня у нас присутствует. Значит, проект закона был роздан всем депутатам. Также он направлен в контрольно-счетную палату и в контрольно-правовое управление парламента. Имеются положительные заключения, согласно которых законопроект может быть рассмотрен, вынесен на рассмотрение парламента. Также президиумом было принято решение на то, что данный законопроект выносится на рассмотрение парламента. Սեսի կուստը խայադիստա կուստմա սոցիալուն կողկանոդը մինստր գոգլույթը ալիք։ Կուստմիստ əmə pensiyeti fədəl əvzərə форсытанին bəstəktəm. Домын səfədəл dzop. Олег Феликсович, если можно, коротко проинформируйте нас, значит, вопрос какой. Ну, коллегам тоже, ко мне тоже обращаются, коллегам тоже обращаются. Есть определенные задержки по выплатам пенсий. Главное, этот месяц. И в чем причина, какая работа ведется, чтобы мы были в курсе. Действительно, проблема есть задержка с выплатой, своевременной выплатой пенсий и пособий, обусловлена несколькими факторами. Первый фактор – несвоевременным, соответственно, зачислением страховых взносов в социальный фонд со стороны страхователей, то есть организаций, которые должны зарплаты удерживать и, соответственно, перечислять. Соответствующих перечислений своевременных пока, к сожалению, нет, есть задержка. Вторая проблема – это, вы все в курсе, у нас действующий бюджет социального фонда, он дефицит, он принят с дефицитом в начале этого года. И третья причина, у нас возник дефицит и кассовые разрывы, и, соответственно, дефицит по причине того, что у нас произошел большой рост количества пенсионеров. По состоянию на 1 сентября текущего года количество новых пенсионеров составило 461, с января по сентябрь. За сентябрь 56 новых еще пенсионеров. Только на 461 пенсионер, которые появились на 1 сентября, социальный фонд потратит до конца года 54 миллиона. Это немалые деньги. Мы сейчас ведем работу на том, чтобы стабилизировать бюджет социального фонда вместе с правительством, с руководством республики. И в ближайшее время готовим поправки в бюджет, и они будут вам представлены. Спасибо, Олег Феликсович. Я просил вас еще учесть такой момент, что, насколько нам известно,
сроки выплаты пенсии, они были немного сдвинуты там, до 15 да, числа каждого месяца, было озвучено так. Они не были установлены по настоящее время, и, соответственно, идет корректировка установления. Если, скажем, в Российской Федерации есть практика, когда если изначально пенсионер когда-то обратился, скажем, 10 числа, то ежемесячно 10 числа получает пенсию. У нас не было такой жесткой какой-то привязки. У нас все, как правило, шло, скажем, за октябрь пенсия выплачивалась, как только деньги появлялись в начале месяца. Сейчас, в зависимости от того, что и в том числе из-за того, что есть кассовый разрыв, мы установили, что пенсия за текущий месяц будет выплачиваться после 15 числа. И если, скажем, бюджетники, все мы об этом знаем, зарплату получаем в следующем месяце, то есть за октябрь мы получим зарплату в ноябре, то пенсионеры будут получать в том же месяце, но просто во второй половине этого месяца. Среди получателей пенсии есть достаточное количество тех, у кого есть кредиты, потребительские кредиты, поэтому мы знаем, что там до 15 числа каждого месяца идет погашение кредита, а если мы пенсию вовремя не выплачиваем, то там уже идет и пени, и все остальное, там, санкции соответствующие банк применяет. Поэтому я вас прошу просто учесть этот момент, чтобы не поставить в трудное положение наших пенсионеров. Процедуру выплат соответствующих и пенсий, и пособий будем еще совершенствовать, поэтому будем и этот фактор учитывать, конечно. Ընկաս ֆորսը վզար դեպուտատուն կորպուսմա դար ցարն անաման qag minimumi մա աբորս արազգե կայզաղ նայqave սեխսան բարախիցան զինադիս минималу мзд барцима цкус цаве яфадл зағга. Олег Александрович, у меня тут к вам такой вопрос. Вы озвучиваете, что зарплата у некоторых категорий работников там ниже прожиточного минимума. И в тот же самый момент мы озвучиваем и анонсируем в средствах массовой информации, что мы должны поднять зарплаты где-то у кого-то на 30%, у кого-то на 10%. И просто мне непонятно, если у нас дефицит бюджета, то откуда мы должны поднять зарплаты? Не лучше ли было бы, чтобы поднять зарплаты для тех, у кого зарплата ниже нормы? Мы работали с весны этого года над повышением зарплаты для так называемой категории бюджетников. Это работники учреждений образования, здравоохранения, культуры, ряд других направлений. Дело в том, что у нас подписан ряд межгосударственных договоров, в рамках которых идет повышение для соответствующих категорий работников зарплат. Что касается бюджетников, то, соответственно, мы взяли на себя обязательство ежегодно доводить их заработную плату до тех средних значений, которые есть в СКФУ. И мы ежегодно это делаем. К сожалению, соответствующей работы, и, она, не представляется возможным, не было проведено в отношении тех персонала, который получает как раз ниже прожиточного минимума. Как правило, данная категория граждан, их зарплата обеспечивалась за счет собственных доходов Республики Южная Осетия. И в зависимости от возможностей нашего бюджета мы каждый раз, соответственно, повышаем с После того, как мы провели работу над исполнением реализации того протокола, который был подписан в мае текущего года, мы вместе с коллегами из Министерства финансов приступили к работе над уже вопросом заработной платы технического персонала. Это важно сделать, это нужно сделать. Не могу, к сожалению, озвучить пока временные рамки, когда это будет сделано, но мы над этим работаем, этим вопросом озабочены. Хотел тоже спросить Олега Феликсовича по поводу заработных плат. У нас в университете тоже часто обращаются и спрашивают, почему же все-таки техническим работникам, о котором вы сейчас сказали, настолько мизерная заработная плата. Мы понимаем, они получают кто 10, кто 12 тысяч, а повышение происходит буквально на 500 рублей, Олег Феликсович. Мы это видим, что не дотягивая до прожиточного минимума, мы не можем сейчас, наблюдать это спокойно. Тем более, сидя в парламенте, тем более мы знаем, какие заработные платы есть в республике. Это первый вопрос. И второй, я знаю, что на протяжении уже 17 лет стипендия студентов не повышалась. Обычная академическая стипендия. Она сейчас около 900 рублей. Согласитесь, или чуть-чуть больше. Отличная стипендия не дотягивает даже 1000 рублей. Я как председатель комитета все-таки вижу о том, что с учетом повышения и заработных плат, и каких-то других социальных выплат,
Давайте обратимся все-таки и посмотрим на то, какую у нас стипендию получают студенты. Есть академические, есть именные, есть социальные, которые правильно сейчас выплачиваются в несколько раз больше, чем простая академическая стипендия. Если мы сравним с российским примером, то там в разы больше стипендий. И я от своей, возможно, инициативы вместе с вами, скажем, в рабочем порядке посовещавшись, может быть, определим, какую стипендию получают и отличники, и четверочники, ну и так далее. Просто многие студенты обращают на это огромное внимание. Ну, 900 рублей, это, мне кажется, стыдно. Согласен. Спасибо. Да, и еще, чтобы я не забыл. Вот вы сказали в первом пункте, какие у нас проблемы, что некоторые организации якобы не выплачивают процент. А если название этих организаций, почему они не выплачивают? Смотрите. И почему мы не реагируем на то, что, допустим, они не платят? Что касается тех организаций, в первую очередь это коммерческий сектор, которые не платят и игнорируют требования закона по уплате страховых взносов, то, конечно, мы по ним работаем. Тут присутствует представитель социального фонда. За текущий год они через суд взыскали порядка, по-моему, 15 миллионов рублей. Как раз таких организаций, которые нарушают закон и не платят. То есть мы отдельно по ним работаем. В данном случае, что касается тех организаций, возвращаясь к своему ответу на вопрос, те, кто не заплатил, просто из-за перерасчета, к сожалению, некоторые организации не вовремя выплатили зарплаты и не вовремя заплатили страховые взносы. Что касается стипендий, я с вами согласен, 900 рублей это не сумма. Мы, честно говорю, признаюсь, мы этим вопросом пока не занимались. Мы готовы этим заняться, вникнуть и по возможности решить. Что касается зарплаты и работников, там в данном случае ЙОГУ, они ко мне несколько раз тоже подходили, в первую очередь подходили библиотекари ЙОГУ. Сложная работа, трудоемкая работа у них, условия труда тоже специфические, скажем так, прямо, потому что все-таки вопрос работы с книгами, которые, с бумажным материалом, которые, соответственно, не первой свежести и так далее, он свои какие-то побочные эффекты тоже влечет. Что касается, касается их зарплат, то вопрос их зарплат немного другой, в отличие от зарплат тех персонала, о котором я говорил. Что касается, они как раз таки в рамках в нашем соглашении сидят. Другой вопрос, что они сидят, у нас в соглашении все работники поделены на 13 категорий, и у всех категорий рост зарплат произошел по-разному. К сожалению, изначально ряд работников были отнесены неправильно в различные категории. Скажем, до сих пор весь административно-управленческий персонал всех бюджетных учреждений наших сидит в категории прочих. В России уже часть из этой данной категории их перевели в основной персонал. К сожалению, иногда бывает такое, могу привести, чтобы далеко не ходить, наш национальный музей. Руководитель Национального музея получает зарплату меньше, чем его заместитель, ряд его работников. Да, потому что они научные работники и основные работники, а он из категории прочих. Из-за этого, в том числе, учитывая, что у нас в категории пресловутых прочих сидят весь не основной персонал, это касается и технического персонала, и административно-управленческого, как это часто бывает, средняя температура по больнице, и, соответственно, есть достижения, мы не можем им повысить. Было принципиальное решение руководства республики, несмотря на то, что по этой категории было достижение, несмотря на это, за счет собственных доходов повысить им, без перерасчета, правда, но повысить им зарплату. Практически всей категории работников, которые сидят в прочих, в первую очередь это касается технического персонала бюджетных учреждений, повышение было. К сожалению, оно несущественное. Там, по-моему, если мне память не изменяет, 30% от оклада, да. Но это, конечно, мизер по сравнению с чем бы мы хотели. Но опять же, нас ограничивает и возможности нашего бюджета, и целевые показатели, они в любом случае, да. Поэтому целевые показатели будут достигнуты по этой категории. Нам со стороны Российской Федерации ни рубля на эту категорию выплачено не было. Все, что было, это уже собственно.
Считайте документы из исполнительной власти. Уже документы, он на парламенте отжавый. Они соглашение подписали. Ни один депутат об этом не знал. Санитарка получает больше, чем медсестра, потому что санитарка получает больше, чем директор центра или главврач. То есть, мог те кровь, кто и соглашение. Фаламох и депутат, это тоже соглашение. 22 год. Первый раз соглашение было подписано по софинансированию в 2016 году, ежегодно переподписывалось. Последнее соглашение всеобъемлющее было подписано в 2022 году. После этого каждый год подписывается протокол к соглашению, где просто цифры просто корректируются. Минимальный размер оплаты труда составляет 12 чем-то тысяч, да? При этом прожиточный минимум 17 с чем-то. Я считаю это преступление перед народом. Прожиточный минимум – это вот самый минимум, который необходим человеку для проживания. А минимальный размер оплаты труда у нас ниже прожиточного минимума. И мы это терпим и спокойно к этому относимся. Можете как-то прокомментировать? Спасибо за вопрос. Конечно, мы неспокойно на это смотрим. Это боль, это проблема, с которой нужно что-то делать. И мы пытаемся решить, но опять же вопрос, все упирается в деньги. Все упирается в состояние нашего бюджета. Если бы были деньги, мы бы, соответственно, кратно подняли и зарплаты и так далее. Сейчас у нас, к сожалению, большая проблема. Сейчас мы занимаемся вплотную решением одной из вопросов. Категория работников – это техперсонал государственных органов власти. Они их начисление составляет 14 235 рублей. Таковых людей 501,5 штатная единица. Мы сейчас ищем деньги, чтобы поднять им зарплату как минимум хотя бы до прожиточного минимума. Понимаем, что прожиточный минимум, он волатильный, он то растет, иногда незначительно снижается. И наш минимальный размер оплаты труда должен быть как минимум равен ему. Но, к сожалению, есть проблемы, мы не просто так на это не смотрим, пытаемся найти выход из этой ситуации. To, što povišenje zarplatu ima do 30% vida roči da zone, ma 150 rubli da sam povtedi, ma eto ne 30%. Ofta za to. Ma švande za Google kurs julen fala ofta šinna shi julen, ma na šiz bi odil te khaner boshtes da boch chizar sto buldun na. Haudun das vinkama, wo sind die Schita, wie sind ja Deputat, das sind so diese Schita, Schamei sind ja Minister, so so diese Schamei, aiko schöne Schika, Scha. Deputat da Schurtum, ana musche schas kunai man, atchiga nikudara Jenis. Schamei, wo sind die Schita risom, na so dishi, mahajo mahasun. Ana ma предложили ofta, Oleg Felixović, kachina musche sho. Schamei odama sam stres khasham. But man roidova manai manderna kheushemez ushezimsot tisichi roida manai okulutsa mana goskujoshi hasanes basapoftat maguloda mana da iniciativa kashuna deputat okham iniciativa imafizes islam parlamente komitet kashma khonchmesta nochi da iniciativa kod deputat hofta gakhata qomas logot kanoi zogat merkaz sofolsakan ama ush iniciativa ima komitet ma bokhitjuna de kod juros zdardanai zarjinan homiliunak lagdarnai kashet protivo shama yobon 8620 mfl darda. Азамат, немножко не ориентируйтесь в государственной системе. Хотелось бы отметить, что по зарплате, это закон о государственной службе, который был принят предыдущим созывом, это соглашение, которое было подписано с Российской Федерацией, это определенный статус государственного служащего. И, конечно, он выполняет задачи, которые возложены на него государством, то есть те органы власти, личная власть, она в лице соответствующих органов государственной власти. А чтобы значимость придать, у них есть определенный статус. Зарплата, она просто так не начисляется. Вы прекрасно понимаете, коллеги с России, чтобы профинансировать нас, они исходят и учитывают определенные основания, законные основания. Просто так не выделяются финансы. И, как говорится, финансирование публичной власти, оно не просто так. Это все соглашение, это было в протоколах, это все было принято еще в предыдущем
предыдущим созывом, как говорится. И указы президента касательно государственных должностей, они также утверждены с те зарплаты, с той тарифной сеткой, которая была определена еще тогда. Все правильно, вопрос он был актуальный, потому что государственный служащий уравнивался просто с другими бюджетниками. А ведь ответственность и нагрузка на многих государственных служащих, она огромная. Если вы считаете, что вы недостойны своей зарплаты, вы имеете право принять любое решение, распоряжаться своей зарплатой, как вы хотите. Но есть государственный подход к этим вопросам. Пожалуйста, Азамат, если у вас есть вопросы, я всегда готова вас проконсультировать, как мои коллеги, разъяснить вам некоторые нюансы для того, чтобы вы имели более такую широкую, как говорится, информацию, более широкая, чтобы вы ориентировались в этом, чтобы вы понимали. Turizmի ֆեդլզակոնը պրոյեկտ վդվինով ֆայրադուն դիմեմ։ Կոմիտետը սարդար թաբութ Ռոբերտ ացեֆադս դախան արխայակ զակատտաբան մոտта ընգեսել։ Ձերց ցավը туриզմ, ամա туриզմը արխայդը ֆեդլ դուը զակոնել։ Уважаемые коллеги, вашему вниманию представлен проект закона о признании утратившим силу закона о туризме Республики Южная-Осетия. Целью законопроекта является устранение противоречий и правовых коллизий в законодательстве Республики Южная-Осетия. Субъектом права законодательной инициативы выступает парламентский комитет по делам молодежи, спорта и туризма в лице председателя комитета. Всем депутатам была предоставлена возможность ознакомиться с законопроектом, внести свои замечания и предложения. Замечаний не поступило. Итак, что мы имеем? Закон о туризме определяет цели, задачи, принципы государственной политики и устанавливает правовые основы регулирования отношений в области туризма в Республике Южная-Осетия. Вместе с тем, в 2010 году был принят закон об основах туристической деятельности Республики Южная-Осетия, которая, в свою очередь, по сути своей и содержанию практически полностью дублирует закон о туризме Республики Южная-Осетия. При этом в заключительных положениях закона об основах туристической деятельности не предусмотрены нормы, не содержатся нормы, предусматривающие признание утратившим силу закона о туризме. Это, скорее всего, техническое упущение, и поэтому считаем необходимость это сейчас исправить. В этой связи и с целью упорядочения некоторых норм законодательства предлагается принять этот закон о признании закона о туризме утратившим силу. Валдар Бонусангун законы проекта депутатон корпус райсту имяк разыцинадайт. Орасия Федерации Федералус Совет мана парламент эхсан архаек эхсан парламентун комиссия скунды дарерцеди вензинатта. Эттагун политика мехсан парламентуна хасет федерал парламентун комитета сардар фекусин кутта комиссия нугуанг тескунд. Сегодня мы утверждаем состав постоянно действующей комиссии по сотрудничеству парламента Республики Южная Осетия и Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации. Списочный состав постоянно действующей комиссии такой. Гая Зазнудаевич, председатель комитета Республики Южная Осетия по внешней политике и межпарламентским связям. Лев Александр Михайлович, председатель комитета парламента Республики Южная Осетия по социальной политике и здравоохранению. Тумаев Спартак Владимирович, председатель комитета Республики Южная Осетия, парламента Республики Южная Осетия по бюджету и налогам. Пейзеров Арсен Асланович, председатель комитета парламента Республики Южная Осетия по экономике, малому предпринимательству и сельскому хозяйству. Дагин Суслан Буранович, председатель комитета парламента Республики Южная Осетия по обороне и безопасности. Татаев Таймураз Валерьевич, председатель комитета парламента Республики Южная Осетия по образованию и науке. Галуев Иван Иванович, член комитета парламента Республики Южная Осетия по законности, законодательству и местному самоуправлению. Կուզոնամ նեմբաստակտան աղշյակ ֆարստու ավտոտրանսպորտու ֆարաստը վուզը ֆարստամուժնել խիզգե։ Սեսի կարուն պարլամենտը սարդար մերխիտալան ֆեղուսն կուտացագատը կալիգատիմը ացը կայիս ունոֆայ процессы. В предыдущем заседании парламента было озвучено, что с коллегами из Северной Осетии, с Таймуразом Руслановичем Тускаевым, была проведена встреча, на которой мы договорились сформировать рабочую группу по вопросу
проработки вопроса решения упрощенного оформления временного ввоза. С нашей стороны за это ответственна Зита Григорьевна, в частности в вопросе формирования рабочей группы. С северо-остинской стороны, насколько мне известно, заместитель председателя парламента Дуева Светлана Бухарбековна. Зита Григорьевна, прошу коротко нас проинформировать. Спасибо огромное. Да, действительно, такая инициатива пошла от нашего парламента в лице спикера парламента. При встрече, которая была в августе месяце, была договоренность о создании рабочей группы. Она уже определена североосетинскими коллегами. Мы на контакте вместе с заместителем председателя парламента Северной Осетии Дуевой Светланой Бухарбековной. Наша инициатива уже озвучена им. Мы как раз начнем работать, уже изучаем материалы, потому что нам нужно отработать данный вопрос, решить его и не возвращаться к нему. Это проблема долгого времени, и, наверное, надо в этом вопросе вместе с Северной Осетией проработать единый подход, упрощенный подход для нас, для Южной Осетии. Спасибо, конечно, Светлане Бухарбековне. Сегодня мы знаем, что там комиссия уже определена, поэтому я сегодня выступаю с предложением, чтобы вы, коллеги из каждой фракции, представили кандидатуры. С нашей стороны должна быть определена рабочая группа. Уже определенные направления есть, которые озвучены, над которыми уже идет работа в Северной Осетии, в частности, и мной. Я уже занимаюсь этими вопросами. Мне бы хотелось, чтобы ко мне присоединились наши коллеги, и мы уже начали, как говорится, плодотворную работу. Поэтому жду ваших предложений по кандидатурам, которые мы должны будем утвердить на сессии парламента очередной. Սեսի բուն ֆատկլակ ֆորսաթը խսան կուդայզուն ամով թամայուեդ վարասի ֆեդերացիվնա պարլամենտ խսան խսան պարլամենտուն կամիսու անգտվայիվ։ Էտտագուն պոլիտիկա մխսան պարլամենտուն ախասետ ֆադլ պարլամենտուն կամիտետը սարդարդրիատը զոզակուդ բանեսան կուտավ թամայ ացը ռատացինա բանդավցան իմյոքոս տղադլ։ Ց ֆորսաթը խաստավտ կամիսրաղմա ուդուն ուդստենա ադամը ծարտոգայիս։ Ամասա фадл քուս ծավզան դարտարդար։ Работу комиссии возглавляю 5 лет. И после переизбрания я вновь возглавил комитет по внешней политике, межпарламентским связям. И, естественно, я сопредседатель комиссии с юго-остинской стороны. В Российской Федерации также были изменения в Совете Федерации. Еще не утвержден сопредседатель, не назначен. Но мы общаемся с нашими коллегами, ждем, в скором будущем будет назначение. Естественно, мы проведем первую рабочую встречу, рабочую комиссию Республики Южная Осетия. В целом, как вы оцениваете работу комиссии? Работу комиссии оцениваем мы очень хорошо, плодотворно. За эти 5 лет, которые мы провели работу комиссии, было очень плодотворно. Были максимально мы поднимали вопросы, которые насущные нашей республике. Это социальная политика, внешняя политика. Мы встречались со многими министрами благодаря коллегам нашим Совета Федерации. Огромное спасибо хочу сказать Цекову Сергею Павловичу. Большой объем работы провел сопредседателя от российской части. Все вопросы, которые мы ставим на повестку дня, если они не максимально решаются, но они решаются. Те вопросы, которые мы до конца не доводим, они остаются и переносим на следующую комиссию. У нас много вопросов осталось незавершенных. Мы будем прорабатывать эти вопросы, будем вносить в повестку дня. Естественно, будем работать в этом направлении. Был изменен состав комиссии с юго-остинской стороны. Что-то может поменяться в работе самой комиссии? Я не думаю, что мы также будем нацелены на Москву, ориентироваться на Российскую Федерацию. Это наш главный стратегический партнер. Мы будем работать в то же русло, в то же направление. После переизбрания в парламенте Республики Южная Осетия мы внесли новый состав комиссии. Изменений там таких глобальных нет, потому что те, которые комитеты возглавляли до 8-го созыва, тоже те комитеты будут дальше работать, сотрудничать с Советом Федерации. Это представители комитетов. В основном это по бюджету, это обязательно, по безопасности, внешняя политика,
сельскохозяйственная и социальная политика. Все депутаты могут принимать участие. Любой депутат может принимать участие, когда будет проходить комиссия у нас на территории Республики Южная Осетия. Они могут поднимать любые вопросы. Любые социальные вопросы, любые внешнюю политику. Но когда вы наметили ближайшие заседания? Это зависит от наших коллег Российской Федерации, потому что они еще не утверждены. Wadakuttar komissuan kta duwer de geidar fidor gundar tsawi ofta komis neson kanzan yarabot amgottar.